אוקיי. דה, דה. תגדה שלום לכולם. פרוש לאו רוק מגברילי בלווה פרוס. ופרוס ביל תז'וליס לאושניר. הרבי יהודה הלוי פרינציפי אוג'ין דול גבריל נוניית וצ'ל. תויס ופרוס ביל קק מושנה פנימט עבריס כנרוד פוסלי דרווניה תור הצלי צרימוניה פסה וידי לסלי שלי קק סבישני גבריץ משה איס עבריס כבנרוד פלוצ'יים תורה מפריקס נזניים קקוי אורוון עבריס כבנרוד לטבושתו בסליש את פררות שסתווה סרזו פוסליאטה ספרש וצר כוזר סרזו פוסליאטה אני די להתגרך זה לטוב הצלצה קק מושנה את הפנימט עבריס כנרוד את הנרוד כתורימית תקוי חרקטר ספסובנסט ביט פררוק ספסובנסט ביט פריבליזית סקסבישני וניבוס ויום רול את הזה איזברנסט נאשר רליגיה את הרליגיה כתורה גברית כבריס כבנרוד קק מושנה פניאט שתוסרזו פוסלטה אני גרשית וגרך זה לטוב הצלצה ופרוס סלושנה דוד תבוש תורבי יהודה הלוויית וצ'יית אונימו גברית עוד שינדולגה פרקק בלה איזברנסט עבריס כנרוד קק תבריל סבישני אתה ונרוד את הנצ'ינאיץ ההספרוות של הווק כתור אימית את הספסובנסט את הדיאנקה את החרקטר ביט פררוק ברג'סט ונמושנס כזאת ברג'סט ונקצ'סטווה איון את הפירידיוץ ואיבוסינה פתאום, נו, אבל לא אבל בילובית, פתאום שט, שט פירידיוצה, איתק את הפירידיוצה, סין דסינה, יש כתור אוניך את הניבידנה, נו, אני את הפירידיוצ, שיריס פקלן, הכבנוק, איתקדלה, דו אברהם. אברהם אונטות כתור, פתאום יצחק, יעקב אונטות כתור אפסי יבוס הנביאה פלוצ'ילי את פתום וסיברס כוונרוד. הוא ניח את הפרה פרירודה, פרה פרירודה, תויס ורשדיניה, סטטי מוז'נס כזאתי את הסקופ כחמיז'ן סצ'ס נחודים סא פירי דרווניה תורה. אונה סבתרה וצ'רה פרזיק שבועות. נסה ממדילה כגדה עבריס כנרוד, גברית, נעשה ונשמע, כגדה סבישני פריחודתי גברית עם, און פריחודתי גברית עם, יעבס, חדשו דבתורה ויבודתי צרס וסבישן, כי התגדלת, אני את וצ'יית נעשה ונשמע, בודים דילית, בודים סלישת. כך אני מושת סקזת בודים דילית, בודים סלישת. נצ'לה נדה סלישת, תזבסני בפרוס. נצ'לה נדה סלישת לטבושתו בדילית. פרד, אקזיס ניתות. פיר ואני גברית בודים דילית, או את הנש. היא את הפיר ועבריס כנרות גברית דה. תורה נם פתחודית, ענן אנש יזיק, כגברית רבי יהודה הלוי, ענן אפיסנה תקאיה ככמי, מי שפנימי, מי שזניים כתום איתקי, מי שזניים שהוא נס יסט עבריס קדושה, הוא נס יסט פסובנסט, הוא נס יסט עניין האלוקי, תקוי, ברג'סט ונקצ'סטווה, שתו, תורה הננש, פעתם עומדו בודים דילת. את הפירו. חצי מיליניה חצי מזדיס, מבנוטריוז'ה, מינימוז'ה מתתה ובז'ת. הפתום נדה סלישית, את האונס וז'ביבר, ככוי קאצ'סט ובודית נשת דיסטווה. מבודים מנוגה וצ'יצה, תגדה בודים לוצ'ה דילת, תגדה לי. נו פירו ואתה, מתקיר הדיליס. תקשתו, אתה יהיה סגולה
נעברית את הנזבה את הסגולה, פריבוד, פריבדי, לשתות את הסגולה, איזברנסט. את האיזברנסט, את הפססדניה. עבריס כנרוד. את השתו גברית, רבי יהודה הלוי, כך פרידוסלובד ליבו התווית. נו, ופרוס עשתה יוצא. איסת שעת נמפרת שיטת, התווית. סטאטר. ניפרוס תתק דו תבושתו און התווית שייט, און ימון עצנה את גברית כתות הכו עבריס כנרוד. פצ'ימו, לתבושתו בפנימת שתו עבריס כנרוד, אימי תבות את הווס, פסובנס, תבות את החרקטר, תבות את הוליצ'ווה, וליצ'ה קאצ'טווה, את הנזנצ'ת שתו און חרוש אילי פלחוי. של פתום גרשי מי בודים גרשית אילי נהיה גרשית את הסבבוד הוויברת של לבק ביווה את עברי חרוש ביווה את עברי פלחי את אוז'ה זוויסט התיך נדייסטווה תויסטווישני תברי לעברי פטנציאל אגרומנה פצ'ימון דלעים דל נס, תקוי פוטנציאל, פתאום שתאו נס, תקאי המיסיה, כתור נוז'נה בוטט הווה, בגז, בוטט הריסוס, כתור נס יסט ודושה. נודילים, מילי, נדילים, את הישושתות, את הוא שסביסטת נס. תוסיבישני נס תק תבריל, נס ניאס פרסיל, חתימי, בתבריל, נהיה חתים, он как будто нас заставил то же сам как он заставил нас родиться в эта среда в это родители не выбрали много всего мы не выбрали какой цвет наши глаза это не наши выбор он нас творил а мысль что должны это что не делать это не значит что ты сегодня можешь решить Бен-Гурион это зависит от него אני מניח ששבתי לכם קבלת פנים. שוף אחד שירחית את אחד הלוחמים לפנינו. נדה ישוב פנים. איילת, איילת, גן יסוי. אז אני סלישנה. פני חידות. תום אישיית, יא ואז פריקרס נסלישו. כתות הישון נסלישית. נדה, אידיוט רוצה. יא סלישו נרמנה. אמוי מונה עברית. меня нет никакого... А, сейчас, секундочку, я выключу, я выключу, я выключу, я выключу. Бару, Ашем. Теперь все хорошо. Окей. Да. Так что, ну, все-таки еврейский народ, это что он нас объяснил? Он родился с такой характер, такой великий народ родился, избранный, завишенный нас творил. А что мы делаем с это? Это уже зависит от нас. Это то же самое, как человек покупает себя Мерседес. А Мерседес отлично, хороший. А что он будет делать с этим Мерседес? Он может поехать и тогда использовать. Он может поехать на скорость 20 км или 30 км. тогда лучше было бы велосипед купить. Он может принести это домой и делать от него какое-то искусство. Тоже жалко. А он может с ним поехать, как и надо. Это уже выбор. Ну, творение, творили это Мерседес, делили. מרצדס לטבו שאתה... נו, אתה הוא שזוויס את שלווה, ככו נספול זווי, תברי, ככו נספול זווי. פעתם הוא תגדול גנם, רבי יהודה הלוי הבסניל, כך עבריס כנרוד, את קודאונסטל איזברנסט.
נופסות הקיון, ישוני אביסניל, ככה נפסות הקיר, קשה לגרח זלתו וצלצה. פתמו שתפוס לשתו עבריס כנרוד. פוס לשתו עבריס כנרוד, פלוצ'ה את תורה. אני וישלי איזה גיפט, וידי לצ'ודיסה, פתום נקרס נמורה, וידי לצ'ודיסה, הפתום דרווניה תורה, אני סקזה לי מחצים, סאמס לישת בוגו, אני סאמס לישלי, פלוצ'י לי תורה, פסוטק פריקרסנה, עסוק דני ספוסקה, ספוסטי הדילת, דלתו איתי לצי גברית ואות בוגבש, אתה שאוז'ס, אני ז'ני טופי, אני ז'ניתקי פלחי, נדה את הפסות הכיפנימט. דווי צ'יטאי. תק, איילת, יא... נוסטו שטוי. צ'יטאיו? יא... דא. דא. חרשו. סקזל קוזרי, איתק, את ויליצ'י סחודת את אדמה. אדם ביל ויליצ'יישם איזנסילявших זמלו. И его величие вас возвышает над всеми жителями земли. Но где же оно? Где был такой грех? Сказал Раби. Тогда все поклонялись изображениям. И хотя некоторые философы доказывали существование единого божества, они тоже не обходились без внешнего изображения, к которому они обращались и учили тому, что божество связано с этим изображением, и что в связи с ним происходят чудесные и необычные явления. Некоторые считали, что они исходят от Бога, как и мы считаем, что в наших священных местах земля и камни приносят благословение. Другие связывали эти явления с духовным влиянием звезд, сил небесных сфер и созвездий. Толпа же не могла принять чистое учение. Она воспринимала все в той вещественной форме, в какой оно выражалось. Подними наверх. Так что пока... Аэль, не видно. Да, пока объясняю, что здесь написано. Объясняет Раби Иуда Леви, что на самом деле в Старый мир, и не только в Старый мир, но он начинается со Старый мир, все народы мира, у них есть служба для какой-то образ, для такой идол, для как, ну, когда они клоняются и служат в какой-то идол, они не думают по-детски, что вот этого сам, это, который они сами же рисовали, делали, он Бог, они думают, что сил, божественный сил может соединиться к нам через чего-то. Что нам надо что-то, для, что через него мы могли бы связаться с божественностью. Можно это понимать. Мы тоже говорим, что есть место больше святой, что есть, что есть какой-то вещь больше святой, как свиток Тора. Что через это мы учим и чувствуем божественный стил. То есть мы, еврейский народ же, понимает и знает, что есть один Бог, и все равно нам надо что-то, что через него мы могли бы связаться с этим божественным один Бог. То есть в Старый мир все идолопоклонники, они же верили в то, что нет один Бог, а очень много разных духовных сил. Но они в каждого служба их не думали, что вот эта кукла, это же Бог,
а через него мы можем связиться к это божественной силе. Да, Натан, можно поднимать? Да, конечно. Сейчас, секунду. Да, вот так, наверное. Не, не, уехал, по-моему. Чуть-чуть останься. Да, вот так, по-моему. Так, там читаем дальше? Да. Толпа же не могла принять чистое учение. Она воспринимала все в той вещественной форме, в какой оно выражалось. Сыновьям Израиля было обещано, что Моисей сообщит им божественное учение в некой видимой форме, которой они могли бы обратить свое внимание. Следуя за столбом дыма или огня, они поражались величию Бога и поклонялись Ему. Точно так же они стояли против столба дыма, сошедшего к Моисею, когда с ним говорил Бог. Они стояли напротив и поклонялись божественному явлению. И когда народ услышал 10 заповедей, Моисей поднялся на вершину горы, чтобы принести им скрижали с заповедями, написанными на них, и сделал ковчег, чтобы было нечто видимое, к чему можно обратить внимание, а в нем было свидетельство союза народа с Богом и божественного творения. То что здесь происходит? Еврейский народ выходит из Египта и знает, что Моше – это посланник Бога. И они еще знают, что Всевышний – он тот, который показывает им дорогу. Откуда они знают, куда идти? Они просто смотрят вот этого облака, столб облака, который символизирует тот присутствие Всевышний. И что символизирует то, что Всевышний находится с ним напрямую. И после этого они ходят. И из этого облака они понимают, что Моше получает пророчество. И потом ночи это столб огня, огонь, днем облака. И когда они молятся Всевышний, они в какую сторону молятся? В сторону это облака? Они не думают, что облака это Бог, который творил мир. Но это его связь здесь. Через облака он показывает нам дорогу. А теперь представляете, дарование Тора. Все стоит под гора Сина и слышит, как Всевышний говорит с Моше, и Моше поднимается наверх. Зачем он поднимается? Для того, чтобы прийти обратно и принести скрижали. И еврейский народ стоят и ждут. Они ждут, когда Моше придет со скрижали. Зачем им скрижали? Они же слышали 10 заповедей. Зачем им скрижали? Они хотят что-то, которое Всевышний им дает Тора. Не только вот так, наверх. А они хотят что-то, которое будет находиться у них. Для этого готовили ковчег завета. Для того, что скрижали там были внутри. Здесь интересно, он говорит, как будто готовили ковчег завета до. На самом деле, только потом Всевышний сказал, как, что надо строить. И это вопрос на самом деле. Где находили скрижали до того, что строили ковчег? Обычно начало надо делать шкаф, а потом можно купить Тору для того, что там поставить. Не знаю. Но говорит здесь Раби Иуда Леви, что они там, еврейский народ, ждут,
пока что-то из небес нам принесут. Для еврейских народ не хватало слова, а надо что-то, которое мы будем молиться туда. Когда мы молимся к Всевышнему и смотрим на наверх в небеса, зачем мы туда смотрим? Мы же не молимся солнца и не небо. Там же ничего нету. Облака. Мы тоже не молимся облака. А это символизирует того, что мы молимся Всевышний. А Всевышний же находится везде. Он и наверх, то же самое, как он и вниз. У него нет места. Он же везде. Но нам надо что-то, которое в наше представление это связь. А то, что надо было получить на горе Синай, это связь. И это они стоят и ждут. Ждут это, пока Моше это был связь. Он же говорит, а он пошел наверх для того, что кое-что принести. А еврейский народ ждут. Ждут и ждут и ждут и ждут. Кстати, то, что еврейский народ стоял и ждал, это сил Моше Рабейну быть наверх. Моше Рабейну не может בית נגרה סיני כגדה עבריס כנרוד יבוא נשדות. פתמושטון פסלניק נרוד. מי הוא שבידי לי כגדה רבי יהודה לוי גבריל פרטו שטו יז. נעדו שבלוני, רסטיניה, ז'בוטני, לודי, אי. משה רבינו. עבריס כבנרוד. תו סתם משה רבינו כפרימירד לעבריס כבנרוד. На самом деле Моше Рабейну получает Тора как представитель еврейский народ. И когда еврейский народ не стоит, не ждет, он уже не может поступать. Так что это что он будет писать сейчас? Давай читай. Так. Я говорю о скрижалях. А кроме того, о ковчеге, который осенял облако божественного величия. И о чудесах, связанных с ковчегом. Народ ожидал возвращения Моисея, чтобы принять то, что он передаст. Они не изменили свой вид, украшения, одежды, которые были на них в день, когда они собрались у Синайской горы. Сейчас, секунду. Хорошо. То есть они остались так же, стоят и ждут. Этого наряда, который они же готовились, они одевались, стирали одежду и так далее. Это церемония. А они стоят и ждут. Как будто весь еврейский народ, чем занимается, получает Тору на горе Синай. На самом деле только Моше там. Моше там получает 40 дней весь Тору. Но он там получает Тора в стиль, который дает ему народ, который стоит и ждут. Потом он будет их это учить. Но пока они стоят там, как будто они, можно так представить, как будто он на лестнице там стоит, а они держат лестницу. Если не они, он не мог получить. Они это ждут. Это и есть церемония дарования Тора весь еврейского народ. 600 тысяч мужчин, какое-то количество такие же женщины, плюс дети, плюс старики. Все там без исключения стоят и ждут. До последней евреи. Не переодевались, не снимали украшения. К
как они там были в церемонии дарования Тора, так они стоят и ждут. Для того, что Моше вернулся. Для того, что Моше им принес тот Тора, тот связь, реально связь со Всевышним. Не Тора, которая в идее, а Тора, которая написана. Это и скрижали, там Всевышний сам делает, они так и ждут. Да? Там текст мы ждем или что? Нет, команда от тебя. Ага. Так что давай дальше. Моисей не спускался 40 дней, как казалось им, долее, чем он сам предполагал. И он не взял еды с собой и не простился с ними, намереваясь вернуться в назначенное время. Тогда частью из них, незначительной, овладели дурные мысли. Начались споры, и появилось столько советов и идей, что некоторые из них почувствовали, что нужно что-то ощутимое, чему они могли бы поклоняться, как все прочие народы, не отрицая Бога, который вывел их из Египта. Видимо, объект заменял бы его в то время, когда они вспоминали о его чудесах. Так филистимляне смотрели на ковчег Завета, утверждая, что в нем находится божество. А мы говорим о небесах и обо всем, что движется лишь по велению Бога, а не по желанию человека или земной природы. То есть что они здесь? Угу. Они, во-первых, ждали 40 дней, а Моше нет. А Моше он тот должен принести тот свет со Всевышним. Во-первых, он это здесь не говорит, но во-первых, они уже видели, что они не могут сами говорить с Богом. Когда Всевышний начинает говорить им 10 заповедей, у них душа улетела. Они так испугались и сказали, нет, мы не можем, Моше, ты послушай и передай. Они же понимают, что только Моше это тот цепочка, которая связится их с Всевышним. И теперь начинается говорить, а вдруг Моше нету, он же еда, что нам делать? Нам надо очень хорошо подумать. Моше он тот посланник, который через него чудеса появились от Бога. И это раз во-вторых, надо нам какое-то что-то, которое через него мы можем служить Всевышний. То есть, может быть, нам надо какой-то что-то, которое как ковчег Завета, но они это еще не знали, как его строить. Может быть, нам надо что-то какое-то, как сегодня мы строим синагогу, что там прийти молиться. Ну что-то надо. В какую сторону мы будем молиться, когда мы хотим? Чувствует, что Бог с нами. И нам не только понимать, что Бог с нами. Нам надо чувствовать, что Бог с нами. Вот этого божественного сила, как он к нам придет. И они начинают разные мнения, разные советы, что нам делать, как нам, что нам делать. И разные люди по-разному ответят. Может быть, были люди, которые сказали, мы подождем, Бог сам скажет. Но в принципе, если есть проблема, надо думать, что нам надо делать. И они ищут какой-то образ, какой-то что-то, которое через него мы можем связаться со Всевышним.
Конечно, они прекрасно знают, что есть один Бог, который вывел нас из Египта, что он источник весь сил, что он нам делал чудеса, что он нам Красное море на два части порезал, что он убил весь Египет, что он нам давал Тора 40 дней назад, мы сами слышали. Это же Бог, который нам надо служить. И нам надо питаться, понимать, какой его план и куда нам надо идти. Но мы хотим его служить, и надо подумать, как. Да, дальше. Так, читаем дальше. Да. Видимо, объект заменял бы его в то время, когда они вспоминали о его чудесах. Так филистимляне смотрели на ковчег Завета, утверждая, что в нем находится божество, а мы говорим о небесах и обо всем, что движется лишь по велению Бога, а не по желанию человека или земной природы. Их грех состоял в том, что они изобразили предмет поклонения сами, а это было им запрещено. Они приписали связь с божественным тому, что создали собственными руками и по собственному желанию, а не по велению Бога. То есть у нас есть 10 заповедей. Первое, я Бог, который вывел вас из Египта. То есть верить в тому, что есть Бог один, который вывел нас из Египта. Эта заповедь они ни в коем случае не нарушали. Второй заповедь не делать себя никакой образ, который ты сам придумал. Почему? Потому что надо и вспомним, как начинается книга Кузари. Тебя обязательно, что Бог сказал, как надо его служить, и не придумает сам. То есть, что они делают, они сами придумают, как надо служить Всевышнему. А должны они ждать, что Всевышний им подсказывает. А Всевышний подсказывает, как надо служить Всевышнему. Строит ковчег Завета, который на него будет кровин, лицо маленькие детки, скрыли такие. И туда надо поклоняться, и не, и это тоже золотой такой, и не золотой телец. То есть сами не придумайте, а Всевышний скажет. Кстати, и это другой вопрос, почему они делали именно золотой телец? Они, это первый раз, когда они делают золотой телец, но не последний. Во время первого храма Израиль, царство Израиль тоже делит золотой телец, два. Тоже телец, тоже золотой, и тоже через него они хотели служить Всевышнему. Они хотели служить Всевышнему, как мы хотим и как мы выбираем. Не как Бог сказал, а по-другому. И думали, что Всевышний это принимает. Они придумали, кто будет священник, и где будет храм, и как выглядит. И на самом деле быка, бык это символ Йосеф. Колен Йосеф. Быка символизирует самые сильные домашние животные, которые используем для развивания природы. То есть, сил человек, когда он властвует над природой. Почему они делают золотой телец? Потому что если у нас нет прямой связи со Всевышним, нам надо само найти самый сильный подход к
служба Всевышней. Самый сильный подход, который мы сами как люди можем. И это что они делают? Они, что они не ждали? Подсказка небесная. Что нам делать, если Моше нету? Надо спросить Бога. А как мы будем спросить Бога? Мы не можем его слышать. Мы это уже видели на даровании Торы, как это страшно. Только Моше смог. Поэтому давай подумаем сами, что нам делать. Мы же сами в пустыне не знаем путь. Давай развиваем нашего власть на природу и делить от него вот путь приблизиться к Всевышней, божественной силе. Это что они думали. И то же самое они так думали во время первых храм, во время Яровам. Нам надо отделиться от храм. Давайте подумаем, как мы будем служить Всевышний без храм. Нет у нас прямой связи. Найдем такой другой связь. Через наш мир, через нашу природу, которую Бог создал. Стиль природы, который Всевышний через это властвует над нами. Через природу же он является, мы можем его видеть. Мы же сажаем, Бог дает нам дождь. То есть это, что они думали, говорит Раби Иуда Леви. Так что это один большой грех, что они пытаются думать сама, человеческий развитый ум, как служить Всевышнему. Это первое, что говорит Раби Иуда Леви. Это грех. Но это не тот грех, что они занимаются идолопоклонством или не верят в Всевышнего. Не дай Бог. Они только пытаются самому знать путь, как служить Его. Потому что Моше нету, и мы напрямую спросить не можем. Дальше, что он еще говорит? Читаем вообще? Да. Можно нам найти оправдание в том споре, который начался в народе? Поклонившихся Тельцу было не более 3000 из 600000. Великих... Да, то есть не все. Они спорили, один говорит так, другой говорит так, третий говорит так. И мы видим реально, что только 3000 поклонялись к Золотого Тельца, реально поклонялись. То есть не то, что они единственные, которые грешили. Есть разные уровни греха. Есть очень мало людей, колен Леви, которые были против. Были против. Это колен Леви. Были это 3000, которые реально поклонялись. Большинство из народ были в разные уровни поддержки. То есть посмотрели, дали атмосферу, думали, что может быть да, ждали, что будет. Против были только колен Леви. Не знаю, смотрю, наверное, они правы, но не хочу участвовать. Разные были уровень греха. Но делили 3000. Да, дальше. А поднять надо. Текст подними. Великих праведников, которые им помогали, видимо, можно оправдать тем, что они это сделали, чтобы явным стало, кто грешник и кто верующий, и чтобы погиб грешник, поклонившийся идолу. Но им грех вменился,
ибо они помогли греху стать и возможного действительным. То есть что здесь происходит? Это вопрос здесь написано про великий раввин. Имеется в виду про Аарон. Аарон, Акоэн, он же участвовал сам, он же реально им помогал строить золотой телец. Как можно понять это? Они же подошли к Аарону и сказали, делай для нас образ. Аарон должен был им сказать, не буду. Это же нельзя. Что говорит Раби Иуда Леви здесь? Аарон видит, что еврейский народ грешил. Он же хотел делать ужасного вещь. Если я построю с этого золотой телец, реально было будет ясно, что количество грешники маленькие, что это не все. Потому что весь народ говорит, давайте сделаем. Но реально кто будет участвовать реально в этом грехе? Будет единицы, наверное. То, что весь народ говорит, давайте сделаем. Надо разделить тот, который на самом деле пытается. Как мы можем наказать людей, если мы не знаем, реально они хотят грешить? Или делить вид? Или еще думать туда-сюда? Это же будет непонятно. Так говорит Раби Иуда Леви про Аарон Акоэн. Давайте я помогу им делить, и мы реально увидим, кто грешник, а кто не грешник. А у него только какая-то слабость. Но все-таки это большой грех для Аарона. Потому что все-таки он реализовал этого греха. Это было же в желании, потенциально. А Аарон им помог реализовать. Есть большая разница между человеком, который очень хочет грешить, у него не получилось, а человек, который очень хочет грешить, и грешил. Есть большая разница. Да, хотел грешить, и не получилось, это тоже грех. Но это не тот грех. У него не получилось. Он не реализовал. Само действие в нашем мире влияет плохо. Само действие этого... Во-первых, это влияет плохо, во-вторых, это влияет для всех вокруг, которые на самом деле не хотели. Поэтому это большая проблема. Сам Аарон намерен ему было хорошее. Давайте мы определим, что мы не скажем, весь еврейский народ грешил. Определимся. Кто грешил, кто не грешил. Ну, реально, он же это... Сейчас они реально грешили. Это не только желание. Сейчас я вода принесу, одну минутку. Самом деле, большой вопрос к Аарон Акоэн. Почему он это делает? Раби Иуда Леви говорит один объяснение, почему это делает. Другие комментарии говорят другое объяснение. Что он понимал, что еврейский народ так и так будет делить, и кто им будет мешать, они его убьют. Они же убили Хуру, он не хотел, что убили его для того, что их грех не было еще хуже. Лучше, что грех на себя и не
ненародка, тоа таки так буде делит. Так, ета другоја обяснение. Но Раби Иуда Леви говорит, он хацил определит, кто грешил, кто не грешил. Потому что когда это только в потенциале, желание грешить есть у много. И поэтому вино у много. А когда есть золотой телец, можно видеть, кто грешник, кто не грешник. Кстати, сам человек может определить себя туда или туда. Люди, которые не знают, надо, не надо. Реально можно видеть, кто грешит, кто не грешит. Да, давайте дальше. Так. Так, им помогали. Видимо, можно оправдать тем, что они это сделали, чтобы явным стало, кто грешник и кто верующий, и чтобы погиб грешник, поклонившийся идолу. Но им грех вменился, ибо они помогли греху стать из возможного действительным. Этот грех не был отказом от служения Всевышнему из Египта. Это был отказ от некоторых заповедей, ибо он благословенный запретил изображение. Но они создали изображение вместо того, чтобы ждать и не придумывать самим, к чему поклоняться и к чему стремиться, не выбирать алтарь и форму жертвоприношений. То, что случилось, было подсказано прорицателями и астрологами, которые были среди них. Они считали, что, следуя лишь разуму, они приблизятся к истине. И это снова напоминает рассказ о глупце, который пришел в приемную врача и довел людей до смерти теми же лекарствами, которые прежде им помогали. То есть что он здесь говорит? То, что мы сказали про тот человек, который дает лекарство без врач, то, что мы сказали, что намерение угодно, действие не угодно, то есть надо найти действие, которое Бог сказал. Не быть умнее, не быть те, которые думают, что они могут придумать. Кстати, про Иеровоам во время первый храм тоже написано, что он придумал, и это был его большой грех. На самом деле у нас мы соблюдаем Тора, которую дал Всевышний. Не Тора, которую придумали люди. Не Тора, которую мы в нашего ума знаем, как правильно служить. А Тора, которую Всевышний нам подсказал, что. То есть это грех, который здесь есть. Я слышала объяснение. Тоже очень меня понравилось объяснение. В чем был грех? Когда Моше Рабейну поднимался наверх, он не оставил еврейский народ без лидера. Он им сказал, я оставляю вам Хур и кто еще? И Калев, по-моему. Если я не ошибаюсь. Я вам оставляю на любой вопрос, подойдите к ним. Я заместитель. Здесь вопрос. 40 дней Моше нету. Наверное, то есть начинали после недельки. Уже начинали кое-кто говорить. Потом еще неделя, еще кто-то. То есть такое переживание, разные идеи. Что надо было делать? Прийти к Хур и Калев, по-моему, Калев, и спросить, что нам сейчас делать? Вопрос не подсказывает им, что нам сейчас делать. А спросить, что нам делать. Потому что они заместители Моше. Правда, только Моше
он тот, который слышал Всевышний. Только Моше, он тот, который дает нам Тора. А Моше нету. Подойдите к заместителю. Они или найдут Моше, или смогут они... Ну, что народ думал? Что они же не могут слышать Моше, как мы не можем. Слышать Всевышний, как мы не можем. Так что давайте сидим все вместе и подумаем, что делать. Если у нас нету прямой связи, тогда будут сидеть самые умные люди. Умные люди – это те, которые видят звезды. Умные люди – это те, которые философы. Умные люди. И пускай скажут, что нам делать. И когда... Это, наверное, было несколько дней, не на один день, надолго. И они пришли к выводу, надо строить самому то, что мы думаем и знаем. אחור גברית שלו נלזה, מי יבואו ביום? או נעומת? נפנימאית? כך נדע סלושית סבישני. ואת איתה איכני בגריך. דלשת שיטיים? דלשת. טק, טק, טק. После это глупец, который... Вот все, нашла. Евреи не хотели отступить от служения Богу. Напротив, они думали, что проявляют усердие. Они пришли к Аарону и рассказали о задуманном. Аарон помог им своим участием и был наказан за то, что замыслил, превратил в содеянное, что замысел превратил в содеянное. А то, что случилось, сегодня нам... Интересно, что он говорит, что он был наказан. Ну да. За это. В Торе не написано, что он был наказан за это. Он, что он получает, что он заходит в земля Израиль. Но то, что это из-за это... Это не прямой, но Раби Иуда Леви так считает. Да, дальше. А сыновья у него погибли оба. Может быть, за то, что сыновья у него погибли. Может быть, это. Но это тоже не написано, что это из-за это. Даже не написано, что это наказание. То, что он и вошел в Израиль, написано, что это наказание. А то, что сыновья, может быть, да, дальше. А поднять надо. Можно поднять? Ага, туда, рага. То, что случилось сегодня, нам кажется тяжелейшим грехом, потому что большинство народов уже не поклоняется изваяниям. Но в то время это было меньше грехом, ибо изваяниям поклонялись все народы. Если бы их грех состоял в том, что они по своему усмотрению построили некое здание, чтобы обращаться в его сторону при молитве, приносить в нем жертвы и почитать его, этот грех показался бы нам гораздо более легким, потому что мы сами теперь строим дома молитвы по собственному усмотрению и воздаем им должное уважение, и думаем, что в них Бог нас благословляет. То есть представим себя, что еврейский народ, Моше, не пришел, и поэтому они придумали строить какое-то здание, которое там будем собираться, молиться Богу и связаться с Ним. Тогда мы не... И там будем сказать, вот, мы говорим с Богом, который вывел нас из Египта. Тогда нам это не было странно. Потому что так мы привыкли делать. Когда мы хотим молиться Всевышним, мы придумаем, где. А они делали то, что было принято в старые времена. Как служили богов разные. Они это делали,
для служения единого Бога, Всевышний, правильно сторону, но способ они использовали путь, который был принят в это время, строить какой-то образ, который символизирует тот стиль, который Бог нам дает, и через это молиться и служить Всевышнему. То есть этого золотого телец символизирует тот стиль природы, который мы можем использовать для развития. И это на самом деле стиль, который дает нам Всевышний. Это на самом деле его влияние здесь. И через это они хотели служить Всевышнему. Только нельзя придумать сами. Давайте дальше, до конца, а то время закончится. Можно сказать, что Бог присутствует в них, что ангелы его окружают. Но если бы не потребность вместе собирать народ, следовало бы это считать чудным для нас событием. Опять идет. Натан, опять какой-то звук. Да, все. Да, дальше. Дальше. Поднять. Натан, надо поднять, чтобы было видно до конца этот час. Да. Ага. Так. Можно сказать, что Бог присутствует в них, что ангелы его окружают. Но если бы не потребность вместе, собирающим народ, следовало бы это считать чуждым для нас обычаем. Во времена Израильского царства велась борьба с теми, кто в излишнем рвении возводил святилище, которые тогда назывались бамот, возвышение. Праведные разрушали их, чтобы не было иных мест служения Богу, кроме им указанного храма, построенного в полном соответствии со всеми его велениями. Те изображения, которые он велел сделать в храме, например, херувимы, не были чужды еврейству. Несмотря на все это, поклонившиеся тельцу были наказаны и погибли. Их было 3000 из 600 000. Но манна не перестала нисходить на землю, чтобы их питать. Облако не перестало осенять их. Огненный столб продолжал светить на стоянках, а дар пророчества постоянно был среди них. Ни один из божественных даров не был отнят, за исключением двух скрижалей, которые Моисей расколол. Но затем он молился об их возвращении. Скрижали были возвращены, и грех прощен народу. То есть, во-первых, он объяснил грех. Во-вторых, он говорит, посмотрите тоже наказание. Наказывает будет 3000 человек, которые их убили. Но Всевышний продолжает ходить с еврейского народа дальше. Это чудеса, со всеми делами. Все продолжается, и мы видим, что Всевышний, он простил и, про этого греха. Моше Рабейну молился, Моше Рабейну сломал скрижали, и потом молился, что возвращались, и Всевышний простил. Салахти ки двореха, я простил. Простил за это грех. Если это было бы грех того, что еврейского народ отрицает Бога, сразу после дарования Тора или не хотят получить Тора, тогда, может быть, не простил бы.
Но то, что происходит после, это тоже нам показывает, что да, они грешили, большой может быть грех, один из 613 грехи. Это не было того, что совсем отношения отменяет отношения со Всевышним. И здесь он тоже напоминает нам, что во время первого храма тоже еврейским народам было сложно этого. Они хотели служить Всевышним на свои места, на свои понимания, и постоянно построили какие-то жертвенники для служения не в месте, где Всевышний сказал. Да, это плохо, но это плохо тоже самое, как другой грех, который еврейский народ, не каждый заповеди для еврейский народ легко соблюдать. Это не отрицать Бога и говорить, мы не хотим быть святой народ, не хотим связиться с Всевышним, не хотим Тора получить. Этого нету. Заканчиваем здесь. Потому что время закончилось. Хаг самеах, что у вас будет очень хороших праздник Шавуот, что смогли еще раз получить Тора в этом году. То же самое. Дай Бог, чтобы с помощью Тора у нас придет уже мир, спасение, победа. С помощью Тора, которую мы здесь учим, вместе мы даем сил нашего родни, солдаты, которые сейчас воюют Всевышний с ними. Ну, я, например, не могу идти воевать. Что мне остается делать, кроме посылать мои дети? Это их поддержать, молиться о них и учить Тора. Дай Бог, что это сил будет в наши солдаты. Они придут обратно с победой. Аминь, аминь. Как самое. Аминь. Хаг самеах. Хаг самеах.